Les flics amènent quelqu'un au SAMU et oublient le frein à main. Только что менты сбили девушку, женщину. С ребенком. С ребенком, ага. С ребенком. А, ну если тут сверху, Да, мне прям... С правой стороны разделительно. Помеха справа, но не перестраиваться. Я не перестраивался, я регистрация не есть. Я ехал прямо. Вот даже поворот. Я ехал, вот размер. Перестраиваться. Помеха справа, прямо на линии. Если мы едем, скажем, ну что не так? Ну хорошо, я отправлю видео, приемный ГИБДД, пускай там рассудят. Вы перестраиваетесь, понимаете? Я одновременно перестроение не обязан допустить. Если я еду прямо по своей полосе, вы перестраиваетесь, понимаете? А не я перестраиваюсь по правилам. Я не перестраивался в вашу полку, это четко по своей прямо.
Подмосковье. Мы ищем проститутку на ресепшене. А у нас в гостях на радио Крик Подмосковье Эдуард Суровый. Ёбаные пидорасы, блядь, я ваш рот, я сигналю. А Блядь, всё, творите, блядь. ебаньку ты ебаная, блядь. Вообще пиздец. Ироничного дня. Ну ладно, до вторника. Владимир Сусанин. Да, Светлана Занько, я ожидается, мы будем встречать вторую часть представительниц организации «Дорога добра». Вот, зайти в нашу студию, но у нас есть минутка для того, чтобы новости обсудить. Скажи, почему они не заснут? Із російським капіталом, що працюють на території нашої держави, Так, мають справа Національний банк та СБУ. Їбать, Залучення до їбать. ради населення. Також Україна припиняє переміщення вантажів через лінію зіткнення. Ви, блядь,